Пиво, вот, пиво с рыбой они хотят вечером. А здесь такая красота. Друзья, посмотрите, вот всегда приезжайте в отель Эдем. Это очень здорово. Сергей, скажи, пожалуйста, отель Эдем это лучший? Адем. Эдем. Эдем это рай просто. Посмотрите вокруг, какая Да, красота вообще. это классно. И бассейн, и речка, и все просто шикарно. А чан? девчата? А чан с водой? А чай? Чан, как будто тебя черти там жарят. Класс, ощущение такое. Еще и с приправой, знаешь, немножко. Да, там елки еще лежат, я посмотрел сегодня. Как будто тебя варят там.